И снова всем привет! Рад вас видеть снова на своем канале. Приехал по месту на рыбалочку. Пока есть пару часов после обед. Вот взял с собой свою верную собаку. Зовут ее Моника. Сегодня она первый раз будет на рыбалке. Пробежимся по водоему, попробуем. Может, уже щука на местном водоеме очнулась. Потому что давненько здесь не ловил. Попробуем воблера, силикон. Посмотрим, что с этого выйдет. До встречи на воде. Чё ты туда полезла? Страшно. Правильно. Вы видите это? Вот это поклевка. Только что на поверхности выскочила вот такая вот огромная щука. Я с перепуга даже камеру не включил. Она поклюнула так, что я аж испугался. Так и жадно взяла, капец. Огроменный щук просто. Охранял миляк. Так, сейчас мы его будем отпускать. Все, ушел подрастать щукевич. Сабаня. Сабаня. Мони. Моника. Иди сюда. Моника. Моня. Привет. Что ты тут? Ты еще бака? На рыбалку со мной приехала, да? Страшно. Страшно. Куча непонятных звуков. Кто боялся? Моника боялась, да? Кто хорошая девочка? Кто хорошая девочка? Мони. Ты Моника? Ух ты. Кто там? На кого ты нагавкала? Это мой домашний питомец. Породы лабрадор Моника. Сегодня первый раз у нее рыбалка со мной. Дикие места для нее неизвестные. Все новое. Звуки, запахи. Немножко боится еще. Напуганная. Бегает. Но ничего. Зато рыбу уже поймали, да, Моника? Видела рыбу, да? Пойдем ловить дальше. Нет, не сюда. Сюда иди. Иди сюда. Сюда. Давай, спускайся. Спускайся. Еще. Все. Ну прекрати. Прекрати. Есть. Вот она. Очередная огромная зубастая. А что ж сегодня все такие мелкие? Не, ну это уже щука крупнее, конечно. Стояла прям в самый берег мордой. Но все равно. Размеры не радуют. Моника, Моня, смотри, что у меня есть. Моня, иди сюда, смотри. Смотри. А, да, класс. Пахнет. Но мы рыбу не едим. Мы рыбу отпускаем. Ну что, рыбу мы половили сегодня. Время провели на природе. Ветер, правда, сильный. Тут вот мой рыболовный товарищ. Домашний питомец Моника. Монь, передай Гау привет. Там напротив сидят дети, ловят рыбу. А собаке они что-то не нравятся. Она на них гавкает все время. Ветер, в принципе, довольно-таки сильный. Чуть-чуть мешает ловить рыбу. Но ничего, погода осенняя, щучья. Но щука пока ловится только мелкая. Скоро будем ловить, пробовать крупную рыбу. До встречи на воде.
Моник. Что за приступы у тебя, да? Иди сюда. Иди сюда. Иди. Иди, моя девочка. Иди, маленькая. Иди, хорошая девочка.